Ladies and gentlemen, introducing Resident Evil Revelation. И как вы уже поняли с моего дебильного приветствия, я начинаю проходить Resident Evil Revelations. Одна из тех неплохих игр серии, которая вышла совсем недавно, которая мне понравилась, ребят. Реально, игра очень хорошая. Для любителей Resident Evil. Я уже делал обзор на демо-версию, как вы знаете. И я там уже сказал, что да как, что как начиналось. Для чего игра портилась. Итак, давайте посмотрим ролик все-таки. Я умолкну пока что. Ух ты, пистолет. Hey, Jill. Incredible. Ого, корабль. Первый раз видят корабль. This thing is lucky to be afloat. It's been 94 minutes since Chris and Jessica dropped off the radar. But the interpolation from their last known coordinates puts them right here on this ship. Well done. Отлично, все-таки мы попали на корабль. Итак, что у нас есть? Какая наша миссия? Да. Опа. Jill, you okay? Какой-то странный акцент этого парня. Он что, испанец, что ли? Так, ладно. Оставим его в покое. Так, в демо-версии мы здесь уже бывали. Так что... Нам уже тут ничего не страшно. It's been abandoned for a while. Да, ну и вонь. Так, хотя откуда нам знать? Что-то пока генезиса нету нашего. Ну да ладно. No signs of life. But I feel like something's так. Here. Опа. Hey. What ох ты. I don't think we're alone. Как страшно-то. Так, пока что наша задача это найти Криса Редфилда, который якобы на этом корабле. Опа-на. Да, изначально игра пугает неплохо. Но все же я эту игру уже прошел. Так что. No power, which means no elevator for us. Так что я же все тут знаю, у вас по ходу дела и так. Так, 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 сейчас нужно пойти нам в одну комнату, где мы были в самом начале нашей демо-версии. Я думаю, все помнят это место. Ох ты ж. Так, идем в начало демо-версии, вот оно вроде. Нет, еще... Еще по... О май гад. Отлично. Так, наши патроны, они все еще здесь. Ну да ладно, все, поехали. Так, что у нас тут-то? А, вот она. Паркер, give me a hand here. Sure, no problem.
Что за какашки, блин? Че у них пистолет какой-то? Ствол. Да уж. Фу, Джилл, ну зачем, блин, надо делать? Даже напарнику херово стало. А Джилл похер, она даже потом руки не помоет. Крис. Первая попытка напасть на Джилл Валентайн. Окажется неудачной. Опа, на, что мне надо убивать его? Окей. Ну давай, Паркер. Я не хочу патроны тратить. Они мне еще пригодятся. Что с ним? Он еще жив? Да сколько можно, блин? Все. Еле вырубил. Так. This explains our missing crew. This is not good. Where are you, Chris? Итак, глава первая в пучину. Если бы точнее, эпизод первый, но хотя какая разница? Эпизод, глава. Так, тут надо нажать Escape. Идет сохранение первое. Сохранение тут автоматическое, так что можете не переживать. У вас все сохранится. This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures. It took a full 11 years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in 2004, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation. This launched one of the worst tragedies the world has ever seen. The FBC, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the US, was called in to direct efforts to contain the attack. The BSAA, a counter-bioterror NGO, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the FBC. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terra Grigia Panic. Following the incident, the FBC announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now 2005, and a sense of calm and security is finally returning to the people. But, as you can see, the lost city of Terra Grigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world. There you two are. O'Brien, you don't normally join the fray. Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the FBC has cordoned off the entire area. However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up. I
I guess the FBC couldn't cover up a mess this big, huh? Anyone who knows what happened here is going to put two and two together. And that's why I've sent the BSAA in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint? The Genesis something. Is that its name? You didn't bother to read the manual, did you? No, I brought it with me, just in case. I hope you read quickly, because you're gonna need it on your mission. Yeah, I'm on it. Так, инструкция по генезису. Руководство по сканеру, редакция 109. Так, ладно, не буду читать, так как мне лень. Короче, вот резко наш геймплей переносится вообще в другое место. Находимся на побережье какого-то моря. Это рядом с серой землей то, что... Так, давайте-ка я один параметр уменьшу, все-таки это настройки аудио. Наверное, речь уменьшу, звуковые эффекты уменьшу. Думаю, так получше будет меня слышно. Итак, чтобы... Ага, вот. Genesis. The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach. Короче, я не хочу его слушать. Так, там нам надо будет сейчас проанализировать все трупы, ну или что это такое, все вот эти существа. Так. Как вы видели из ролика, то что город этот серая земля, он чем-то похож на Raccoon City, там тоже вспыхнула инфекция вируса, и он тоже был уничтожен в конце. Чем-то эти два города похожи. Ну, мне Raccoon City больше понравился, если честно. Так, ладно. Не будем отходить от темы. А будем сканировать эти трупы. Или что это вообще такое? Кстати, вот сейчас будет небольшой эпик. Так. Опа-на, он ожил. Просто гасим ему. Похарим ему, гасим, и все. Все, он вроде уже откинулся. Кстати, несмотря на то, что я выбрал уровень сложности легкий, сама по себе игра достаточно сложная, вам скажу. Особенно на самом сложном уровне сложности. Так что, чтобы долго не заморачиваться, я просто выбрал легкий уровень сложности и постараюсь нормально пройти эту игру. Ох ты. That smell must have ruptured from gas. Christ, what a mess. Да, как-то резко он взорвался, не знаю даже от чего. Так, ладно, у нас еще тут есть трупы, сейчас мы пойдем их искать. Так, нам нужен 100% результат в этом генезисе. Так, это у нас первая граната. Как пользоваться ею? Окей, окей. Так, это что? Да уж. Так, что-то мы нашли, это патроны у меня. И так они полные. Так, мы видим, какой-то корабль выбросило тут на берег. Интересно, что это за корабль там. Или просто какое-то торговое судно. Нафиг его знает. Так, осталось 20% и все, задание будет завершено. Уже 3% осталось. Что за лаги? Странно. А, вот он, вот он. Что у нас здесь? Опять находка. И это трава.
Так, нам нужно исследовать еще одну эту пакость. We don't have enough data to run a complete analysis. Да, не хватает. Get us more samples from the carcasses on the beach. С какого еще скелета? Ну-ка, пройдемся здесь. А, вот и последний. Ну, все замечательно. Все мы просканировали на 100%. Теперь нам нужно вернуться обратно. Так, вот нам говорится о том, что если... говорится о том, что если вы наберете 100% генезис, это вам дадут одну лечебную травку. Довольно-таки интересно сделано, но все же, по мере прохождения, процент исследования будет уменьшаться. А за живых врагов вам будут давать больше процентов. О, черт, он меня сейчас хавает. Ладно. Так, идем к Брайану. И что? Finally, some peace and quiet. All in a day's work for you two, eh? All right, enough chit-chat. Get that sample data to me. Все, выполнили задание. Nice work. No doubt about it. These corpses show signs of viral infection. And I bet it's no coincidence they came through the FBC's blockade. Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from HQ. Huh? It's the emergency line. Yeah, it's me. Uh-huh. What? Yes, that's fine. I'll take it from here. We'll have to speed things up. Starting now. Uh-huh. Good. Get to it. Jill, Parker. You two are still on the case. What happened? We lost contact with Chris and Jessica. When? How? We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals. The signal was lost over the ocean. I thought they were in the mountains chasing Feltro. But judging from their position, they must be... on a ship. I'll go back to HQ, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there. Yes, sir. Ух ты, ранг S получил. Итак, у нас закончилась первая часть. Мы ее прошли за 5 минут. Идет сохранение. Давайте продолжим. Queen Zenobia. Think these things got to Chris and Jessica? I hope not. Hey, no one's saying Chris is dead. All right, then let's find him already. Итак, дорогие друзья. Was that the lock? I'll check it out. Okay. Теперь в нашем распоряжении есть такой сканер, как Genesis. Наконец-таки. Теперь мы можем обследовать все, что на корабле есть. Так. Что у нас тут есть? Отследуем трупы. Потом что-то еще. Так, пока все идет как демо-версии. Че, полные патроны, что ли? Ладно. Опять полные патроны. Я думаю, мы здесь дальше не будем продвигаться, так как там сюда идти бесполезно. Просто сейчас сделаю отпечаток и возьму траву одну. Лечебную. Так, она вроде бы здесь должна быть. Ну, конечно. Все, ладно, возвращаемся назад.
Не будем тратить наше драгоценное время. На какие-то мелочи. Так, сейчас мы отправимся опять же на поиски Криса. Так, ну, и кто смотрел уже обзор на демо-версию, уже все узнает, конечно же, и вам это будет неинтересно. И вы будете, наверное, смотреть уже со второй части или с третьей. Крис! Крис! Come on, say something! I found Chris, but he's trapped in there. Can you get him out? No, it's a tough lock. I need the key. Okay, then let's find it. Итак, сейчас мы отправимся на поиски ключа, чтобы открыть эту гребаную дверь, за которую спрятали нашего великого бойца Криса Редфилда. Так. Окей. Как мы знаем, Крис Редфилд пропал со своей напарницей Джессикой, когда они якобы охотились, или просто, да, охотились за Вельтра. Все-таки они почему-то оказались на корабле якобы, и вот Джилл с Паркером отправляются на поиски. Так, вот сейчас все помнят этот момент, конечно же. Будет так. Так, для кого-то неожиданно будет, для кого-то пустяк, для кого-то... Хер пойми чё, короче, поехали. Так, сейчас быстренько мочим эту тварь. Что-то они живучие, по-моему, будут. А, не, всё сразу. У него аж кровь пошла там. Хлестала кровь с башки. Точно. Один точный хэдшот, всё решил. Ладно, не будем отходить от этой темы. Итак. Пока всё нам знакомо, ребят. Всё знакомо пока. Ничего нового. Так, ящики. Хотя смысл мне их открывать, у меня же и так уже есть патроны. Нет, не то. Так, кто-то разбил окошко. Да, понимаете, порой этот генезис, честно говоря, достает вас. Каждый раз его запускать, чтобы обследовать территорию. На протяжении всей игры почти. Так, это девушка Рэйчел. Я забыл, кто она такая, но, по-моему, она тоже работает то ли в BSA, то ли еще в какой-то организации. И пришла на этот корабль, ее тут как всегда поймали. К сожалению, ее убили. Потом она будет нас доставать, она же будет зомби. Но это где-то чуть позже. Так, сразу гасим этих двух тварей, которые убили Рэйчел. Также... есть дополнение для Revelation, то что вы покупаете дополнение и будете играть за эту Джессику. Не, не Джессику, а Рэйчел, что я уже попутал в конец. Jill, what's going on? I found a survivor. The BOW's got her, though. Who was she? I'm still trying to piece that together. Да, реально, это Паркер, акцент просто прикольный, да. Он так говорит, Jill. Да, он же забавный паренек. Интересно, он американец или нет. Хотя Джилл Паркер, но похоже на американскую фамилию. Так, и вот у нас не вмещается уже травка. 5 из 5 травок есть. Паркер, I couldn't find anything out on the woman, but и мы больше не можем подобрать травок, к сожалению. Все, мы нашли ключ и теперь возвращаемся в комнату Криса. Откроем. Опа, блин. Уже забываю, откуда монстры появляются, если честно. Ладно, уже смысла исследовать нету. И так 100% есть. Так. Вот это тоже можно открыть дверь. Отлично. Да. И стиральной машинки уже вылазит. Чё я такой косой, блин? Стараюсь хедшот поставить. Чтобы
убить раз и навсегда. Так, ищем патроны для пистолета. А, все же полный, ладно. Также у нас появилось снаряжение ручная граната. Тоже довольно-таки прикольная вещь, ее надо будет использовать, когда будет много врагов, но пока не пригодится она нам. Так, вот тут мне демо-версии поцарапали, помню. Но теперь он сдохнет. Блин, что за у меня привычка всегда их обследовать. Так. Давайте же быстрей. Ох ты, да сколько вас тут. Как я говорил, игра достаточно сложная. И иногда будет патронов вам не хватать, я вам скажу, это довольно-таки печально. Все как в первых резидентах. Во втором и третьем. Там тоже были проблемы с патронами. Хотя я помню, во втором резиденте на PlayStation 1 был специальный чит-код, который делал бесконечные патроны для всего оружия. Там нужно было зайти в меню управления, зажать R1 и нажимать на квадратики 10 раз. И будут бесконечные патроны. Прикольная фишка, я пользовался этим чит-кодом, когда уже игру прошел. Во втором разу, когда уже проходил. Веселился на полную катушку с Магнумом. Ладно, вернемся в Resident Evil Откровение. Именно так переводится Revelations. Откровение. Come on. We gotta help Chris. Так, смотрим очередной ролик. Крис, ты ли это? Черт, нас подставили! Это манекен. Супер. Да ладно, это ловушка. А вот чувак, который похож на Ханка, но это не Ханк, а один из участников Бельтро. Все, на этом демо-версия заканчивалась. Сейчас мы смотрим продолжение, ребят, этой фразы. А, у нас уже закончилась глава. Конец. Окей. Ладно. Завершу я прохождение на этом. Что ж, всем спасибо за просмотр. С вами был я, Эд. И до новых встреч, ребят. Всем пока. Ох, у меня ранг С, прикиньте. В итоге мы эту главу прошли за 15 минут 46 секунд. Все, всем пока.